Какой ребенок не мечтал, чтобы его любимые игрушки ожили и заговорили с ним, как в волшебной сказке? Именно такое волшебство к нам привез театр юного зрителя из Северной Осетии «Саби». Преимущество кукольных театров в том, что, как правило, все они основаны на известных и любимых детьми сказках. Все мы знаем, что без сказок невозможно полноценное развитие ребенка. Сказка затрагивает самые глубинные пласты психики человека и открывает основополагающие человеческие ценности. А если спектакли созданы по мотивам народных сказаний и произведений, отражающих культуру и традиции, тогда польза от таких постановок для маленьких зрителей неоценима. Спектакль по мотивам произведения «Умфаломия. Дочь солнца», который привез Осетинский театр в Абхазию, был поставлен специально для этих гастролей. Мы это произведение «Дочь солнца» привезли специально и поставили специально для вас, потому что хотели порадовать зрителя, может быть, удивить его тем, что именно выбрали такое произведение национальное, которое возвышает народ, которое говорит о нем, о его доблести, о его чести, о его дружном народе. Получилось так, что мы сегодня отыграли премьерный спектакль, а дома его еще не видели. То есть это была такая премьера. Наш осетинский зритель пока не видел это произведение. Актриса театра драмы Алина Березова вот уже больше года работает в театре юного зрителя «Шаби». Кукольный театр – это тот же театр, но здесь все намного сложнее. Моя задача – оживить персонаж, заставить зрителей поверить, что именно кукла рассказывает историю. А для того, чтобы почувствовать куклу, мне нужно некоторое время покрутить ее в руках, попробовать, как и что у нее двигается. Все это необходимо, чтобы в процессе игры проживать жизнь персонажа, рассказывает Алина. Так сложились обстоятельства, что пока я работаю в кукольном театре, и это есть в этом своя специфика. То есть мне как драматическому актеру, конечно, может быть, где-то там не хватает вечерних спектаклей. Но куклы отличаются особенностью в чем? В том, что ты должен работать и как актер, то есть все остается там, все, что касается школы актерской, и еще добавляется к тебе кукла. То есть ты должен взаимодействовать с куклой, с партнером, и в этом есть какая-то сложность своя, и я думаю, что не каждый может справиться с куклой. Актер театра и кино Марат Гудиев вот уже более 20 лет в профессии. 5 лет назад совершенно неожиданно для самого себя драматический актер увлекся кукольным театром и так в нем и остался. Просто пришел в театр к своему однокурснику, он тогда работал художественным руководителем, и просто пригласил меня поработать с ним, но на живой план. И мы потихоньку перешли уже на кукольный. Но это интересная работа очень, даже очень серьезная. Намного сложнее, чем, я так думаю, мое мнение, намного сложнее, чем драматическая игра. Осетинский театр юного актера приезжает в Абхазию с гастролями не в первый раз. Труппа выступает на сцене Абхазского государственного драматического театра в Сухуме. Также запланированы представления для учащихся школ и детских садов районов республики. Гастроли Осетинского театра юного зрителя продлятся до 20 сентября. За это время актеры также планируют выступить в городе Гудаута, а также в детских садах и школах столицы. Наала Кови, Алексей Гухав, Абхазское телевидение.